Тот, кому нужны деньги, на моем месте поднял бы этот телефон. Ночь, пустая трасса, никого нету, пацаны, мужики, неважно. Снимаю на свой телефон, на свою камеру, потому что потом я смогу доказать, что я его нашел, а ничего... Он включенный, вы прикиньте, пацаны. Что это за хуйня? 20... С чего 2.29? Я нажал, мужики. Вы хотите сказать, что эта хуйня сейчас реально совпадет? Я в жизни в это не поверю. Я больше поверю, что можно на заводе заработать, но точно не вот в этой фигне. Я забрал 40 косарей.